Коли прочитав, мені якось стало на душі не, не дуже. Ну, Тернопіль це така ж патріотична громада Тернопіль. Ми ж перший той прапор на Україні над нашим е, будинком міської ради піднятий був наш національний прапор. Ніде ще не було. І тут, коли дивишся, що тікають, якось ухиляються. Ну, мені не розуміло було. І ну чого російською мовою? Я не буду бігати розказувати, але вийшло так, що... Не довелось мне учить украинскую мову. отец был военный, а в те часы дети не учили мову той республики. Будь сегодня Армения, знаете, завтра Грузия. Уже да. Да. Тому, говорить, я бы, я бы, быть, и российскую. На войне могут сделать калекой, На войне могут даже убить. И несложно понять человека, которому хочется жить. В жизни множество есть заморочек, чтобы от откосить, а на теле немало точек, чтобы болезня болезнях врача убедить. Можно просто сыграть слабоумие, показать недержание мочи и рассказать, что всегда в полон, полнолуние ты по крышам гуляешь в ночи. Только все же всего полезней, если твердо запомнить сумеешь все симптомы различных болезней, которыми вроде болеешь. Убедить можно всех из кулапов, что ты форменный инвалид. Также можно дать деньги на лапу тому, кто проблему решит. Вот и все. Ты в тепле и уюте. И тебе глубоко наплевать за тебя, кто же все-таки будет нашу Родину оборонять. Ты доволен, добившись цели. И гордишься, что не дурак. Будешь жить. Остальное до фени. Жить-то будешь, парнишка. Но как? Как ты деду посмотришь в глаза? Он ушел воевать в 20 лет, чтобы Родина наша жила. И ты смог появиться на свет. Ты отца своего предал, что вернулся с афганской войны, где солдатский свой долг выполнял, защищая престиж страны. Но как ни крути, виноваты. Дед твой вместе с твоим отцом, что не стал ты отчизной солдатом, а стал трусом и под лицом. Что тебя не смогли научить ничего нет отчизной дороже, что по совести нужно жить и что если не ты, то кто же? Muito obrigado.